«Давай без рамок и ограничений», — сказал муж. А я без слов открыла дверь. Перед началом перекличка. Пишите, откуда вы. Также не забудьте подписаться и поставить лайк. И давайте начинать. В гробу моего 30-летнего брака не было тела, но я отчетливо слышала запах похоронных цветов. И когда я узнала, почему умерла моя любовь, моя жизнь не просто разлетелась на куски, она оказалась фальшивкой с самого первого дня. Но начиналось все так невинно, так предательски идеально: запах утки с яблоками, тонкий аромат корицы и предвкушение счастья. Вот чем был пропитан воздух в нашем доме в тот вечер. 30 лет. Сегодня исполнялось ровно 30 лет с того дня, как я, Лена Вольская, стала женой Андрея Вольского. В свои 55 я все еще чувствовала трепет, готовясь к этому вечеру. Я накрывала на стол, и хрустальные бокалы отзывались тихим звоном на каждое мое движение, словно подпевая мелодии, которую я тихо мурлыкала себе под нос. Наш дом, огромный, светлый, с окнами в пол, выходящими в ухоженный сад, был не просто домом. Это была крепость, которую мы строили вместе. Вернее, которую строила я, пока Андрей завоевывал мир. Я поправила шелковую скатерть, поставила в центр стола букет моих любимых пионов. Все было безупречно. Как и вся наша жизнь. По крайней мере, я в это свято верила. Шуршание шин по гравию подъездной дорожки заставило мое сердце забиться чуть быстрее. Он приехал. Андрей влетел в дом как вихрь, энергичный, громкий, пахнущий успехом и дорогим парфюмом. В свои 57 он выглядел потрясающе, все тот же харизматичный мальчишка, в которого я влюбилась на 3-м курсе архитектурного. «Лена, ты не поверишь, мы подписали контракт. Тот самый, с башней в центре города. Это победа». Он подхватил меня, закружил по гостиной, и я смеялась, как девчонка. Его победы всегда были нашими общими. «Я знала, что у тебя получится, родной», — прошептала я, когда он наконец поставил меня на землю. Он достал из кармана бархатную коробочку. «Это тебе. С юбилеем, любимая». Внутри, на темном шелке, лежало колье из белого золота с россыпью бриллиантов. Оно было изящным, дорогим и немного холодным. Я надела его, и камни тут же приняли тепло моей кожи. «Спасибо, оно прекрасное». Мы сели за стол. За окном сгущались сумерки, а в комнате горели свечи, отражаясь в наших глазах и гранях бокалов. Андрей разлил по ним рубиновое вино, привезенное из нашей последней поездки в Тоскану. Он поднял свой бокал. «Ну, за нас. За 30 лет. Знаешь, я сегодня ехал домой и думал, мы все сделали правильно. Построили дом. Вырастили прекрасного сына. Я создал компанию. Мы жили по правилам, Лена. Каждый день, год за годом. Все, хватит». Он посмотрел на меня горящим, возбужденным взглядом. «Давай без рамок и ограничений». «А?» В этот миг мое сердце пропустило удар. Без рамок и ограничений. Боже, как я об этом мечтала. Я представила, как мы бросаем все и уезжаем на полгода в Венецию. Как я наконец-то оборудую себе маленькую гончарную мастерскую на веранде, о которой говорила 15 лет назад. Как мы начнем учить испанский, смеясь над неправильным произношением. Его слова звучали как обещание новой, настоящей жизни, где есть не только его работа и его успех, но и мы. Мои глаза наполнились слезами счастья. Я была готова. Я молча кивнула, не в силах вымолвить ни слова от переполнявших меня эмоций. Андрей улыбнулся широко, но как-то странно. Он неправильно понял мое молчание. «Я знал, что ты поймешь. Ты у меня мудрая женщина», — продолжил он, сделав глоток вина. «Я давно хотел тебе сказать. У меня есть другая женщина. Уже 2 года. Ее зовут Катя, она прекрасный человек. И я понял, что не хочу выбирать, я люблю вас обеих. И раз теперь у нас нет рамок», — он не договорил. Я не слышала. Воздух, который пах корицей и счастьем, вдруг стал густым и удушливым, как болотный газ. Звон в ушах заглушил все звуки.
Бокал в моей руке качнулся и с оглушительным треском разлетелся о мраморный пол, обрызгав белоснежную скатерть кроваво-красными каплями. Я смотрела на него, на моего родного Андрея, и не узнавала. Лицо было его, а слова были чужими, чудовищными. Не говоря ни слова, я медленно, как во сне, отодвинула тяжелый стул. Встала. Ноги были ватными, но держали меня. Я прошла мимо него, чувствуя на себе его растерянный взгляд. Подошла к массивной дубовой двери. Повернула тяжелую бронзовую ручку. Дверь со скрипом отворилась, впустив в дом прохладный вечерний воздух, пахнущий дождем и озоном. Я обернулась и просто посмотрела на него. Потом на открытую дверь. И снова на него. Больше ничего не потребовалось. Ночь я не спала. Я сидела в кресле в темной гостиной, глядя на остывший ужин на столе и осколки бокала на полу. Дом, который всегда казался мне уютной гаванью, превратился в огромный, гулкий склеп. Каждый скрип половицы, каждый вздох старого дерева отдавался в ушах похоронным звоном. 30 лет моей жизни лежали в руинах у моих ног, перемешанные с каплями вина и крошками хрусталя. Когда первые лучи солнца пробились сквозь панорамные окна, они не принесли тепла. Холодный утренний свет, как скальпель, вскрыл всю фальшь этого идеального интерьера. Пылинки, танцующие в солнечном луче, казались пеплом сгоревших надежд. Я встала, и ноги затекли от неподвижности. Мне было 55, и я впервые в жизни почувствовала себя бездомной в собственном доме. Я бродила по комнатам, как призрак. Вот гостиная, где мы принимали важных гостей, и я, улыбаясь, подливала им вино, пока Андрей блистал остроумием. Вот спальня с огромной кроватью, которая прошлой ночью показалась мне ледяной пустыней. Каждая фотография на стенах, каждая ваза, каждая книга — все это было частью экспозиции в музее под названием «Счастливая семья Вольских». Я была его бессменным хранителем и главным экспонатом. Резкая трель телефона разорвала тишину, заставив меня вздрогнуть. Семен. Наш сын. Он уже 3 года жил и работал в Германии. Я посмотрела на экран, и рука невольно потянулась сбросить вызов. Что я ему скажу? Как объяснить, что мир, который он знал, перестал существовать? Но я ответила. «Мам, привет. С годовщиной вас». Его голос в трубке был таким бодрым, таким далеким. «Как вы там? Отмечаете? Папе привет передавай». Я закрыла глаза, силясь сохранить ровное дыхание. Ложь родилась сама собой, горькая и липкая. «Спасибо, сынок, спасибо». «Да, отмечаем, конечно». «Папа?» «Папа на совещании, да, на очень раннем». «Важная встреча». «Ну, как всегда, в своем репертуаре», — рассмеялся Семен. «Ладно, мам, я просто на минутку. Целую вас обоих. Вечером наберу». Короткие гудки. Я опустила телефон, и по щеке скатилась одинокая, злая слеза. Даже нашему сыну я соврала, чтобы поддержать фасад его идеальной семьи, защитить образ его великого отца. Отца, который в этот самый момент, возможно, просыпался в постели другой женщины. Эта мысль обожгла меня. Мое оцепенение начало проходить, уступая место чему-то новому. Холодному и острому, как осколок стекла. Я пошла по коридору и, не колеблясь, толкнула дверь в святая святых. Кабинет Андрея. Это было сердце его мира. Огромный стол из темного дуба. Кожаное кресло, похожее на трон. Стены были увешаны дипломами, грамотами и фотографиями. Андрей пожимает руку мэру. Андрей на обложке журнала «Архитектура и дизайн». Андрей с нашим сыном на выпускном. Музей его достижений. А на отдельном стеллаже из стекла и металла, под специальной подсветкой, стояли они. Его награды. Бронзовые, позолоченные, хрустальные статуэтки. Символы его гения. Я подошла ближе. Мой взгляд остановился на самой первой и самой ценной для него награде. «Золотая капитель» за лучший дебютный проект года. Он получил ее 28 лет назад. Эта статуэтка была фундаментом, на котором он построил свою империю. Я смотрела на нее,
и во мне поднималась темная, ледяная ярость. Я вспомнила ночи, проведенные за чертежной доской, запах ватмана, бессонницу маленького Семена у меня на руках. Я вспомнила все. Мои пальцы сомкнулись на холодном металле статуэтки. Она была тяжелой. Тяжелее, чем я думала. Я подняла ее. Напротив стоял журнальный столик с толстой стеклянной столешницей, на которой лежали свежие выпуски профильных журналов. На секунду я замерла, глядя на свое отражение в полированной поверхности награды. А потом, со всей силы, что была в моих руках, я обрушила ее вниз. Оглушительный, визжащий грохот разорвал тишину дома. Стекло разлетелось на сотни мелких, острых, как бритва, осколков. Статуэтка с глухим стуком упала на дорогой персидский ковер. Я стояла посреди этого хаоса и тяжело дышала. Слез не было. Было только ощущение пустоты и свободы. Это была минутная слабость. Или объявление войны. Я еще не знала. Но я точно знала одно — хранитель музея умер. На следующий день начался штурм. Не личный, а дистанционный, трусливый и современный. Мой телефон, молчавший всю ночь, ожил и начал вибрировать на столешнице, словно в припадке. Сообщение от Андрея. Сначала гневное. «Что за цирк ты устроила? Возьми трубку». Потом снисходительное. «Лена, давай не будем вести себя как дети. Ты же умная женщина». Через час манипулятивное. «Я волнуюсь за тебя. Ты там одна». К обеду они стали почти жалкими. «Прости. Я был неправ. Давай поговорим». Я читала их с холодным, отстраненным любопытством, как энтомолог изучает насекомое. Я не отвечала. Я просто удаляла одно за другим. В полдень в дверь позвонил курьер. На пороге стоял молодой парень с таким огромным букетом алых роз, что за ним почти не было видно его лица. 101, не меньше. Классический жест Андрея — задавить проблему деньгами и размахом. Я молча взяла этот веник, пахнущий фальшью, развернулась, прошла через весь дом на задний двор и швырнула его прямо в мусорный контейнер. Лепестки осыпались на остатки вчерашнего ужина. Это принесло мне какое-то злое, горькое удовлетворение, но оно быстро прошло, оставив после себя лишь усталость. Эта борьба выматывала. Ближе к вечеру приехала Ольга, моя единственная близкая подруга. Она вошла, как всегда, без стука, энергичная, резкая, и замерла на пороге кабинета, глядя на разбитый стол. «Так», — сказала она вместо приветствия, — «значит, это не просто ссора. Рассказывай». И я рассказала. Без слез, с какой-то отстраненной точностью, словно пересказывала сюжет плохого фильма. Ольга слушала, поджав губы. Она не ахала и не причитала. Она была инженером-строителем, и ее мозг не переносил лишних эмоций. Когда я закончила, она встала и подошла к окну. «И что дальше?» — спросила она, не оборачиваясь. Самый страшный вопрос. Я пожала плечами. «Развод». «Развод», — повторила она как эхо. «Хорошо. Этот дом записан на тебя?» «На него», — тихо ответила я. «Компания, счета, все на нем». «Я же никогда не работала». «Ты работала, Лена», — жестко поправила она. «Ты работала его женой. 24/7, без отпусков и больничных. Но за эту работу не платят пенсию». Она, наконец, повернулась ко мне. В ее глазах не было жалости, только суровая правда. «Послушай меня. Я на твоей стороне, ты знаешь. Но давай на чистоту. Тебе 55. У тебя нет ни профессии, ни сбережений. На что ты будешь жить? Снимешь квартиру? Пойдешь работать кассиром? Андрей, подлец, спору нет. Но он — твой статус, твой комфорт, твоя безопасность. Ему скоро 60, бес в ребро ударил. Знаешь, сколько таких историй? Перебесится и вернется, как миленький. С хвостом, поджатым между ног. Каждое ее слово было как пощечина. Болезненное, но отрезвляющее. Ты предлагаешь мне просто ждать? Простить? Прошептала я.
«Я предлагаю тебе подумать головой, а не разбитым сердцем», — отрезала Ольга. «Начинать все с нуля в нашем возрасте — это не в кино, где героиня тут же встречает прекрасного миллионера. В жизни она встречает артрит и маленькую пенсию. Она уехала, а ее слова остались. Они кружились в воздухе, как ядовитые споры, отравляя мою решимость. А на следующее утро приехал еще один курьер. На этот раз он принес не цветы, а толстый белый конверт. Из юридической конторы. Я вскрыла его дрожащими руками. Внутри лежали документы для бракоразводного процесса. Мой адвокат, которому я позвонила в первый же день, сработал оперативно. Я села за стол, тот самый, в кабинете Андрея. Положила перед собой бумаги. Истец. Вольская Елена Игоревна. Ответчик. Вольский Андрей Петрович. Холодные, казенные слова. Я смотрела на строчки, которые должны были принести мне свободу, и вместо облегчения почувствовала, как по спине пробегает липкий холодок ужаса. Ольга была права. Что дальше? Пустота. Неизвестность. Одиночество. Образ жалкой, брошенной старухи в съемной квартире встал перед глазами так отчетливо, что я зажмурилась. А по другую сторону этот дом, привычный комфорт, статус. Все, что нужно, это просто перетерпеть. Проглотить. Простить. Ведь так, наверное, поступают мудрые женщины. Я взяла ручку. Рука замерла над графой «Подпись». И я поняла, что не могу. Не от ненависти к нему, а от страха перед будущим. Может и правда это проще? Может, стоит просто подождать? Шепот этой сирены, обещающей тихую и безопасную гавань, был таким сладким, таким соблазнительным. Несколько дней я жила в вакууме. Ручка так и лежала рядом с документами о разводе, а я, застывшая как муха в янтаре, не могла заставить себя сделать ни шагу. Слова Ольги, страх, воспоминания — все это смешалось в вязкий кисель, который заполнил мою голову и парализовал волю. Я была готова сдаться. Я почти написала Андрею сообщение, почти сказала «возвращайся». Толчком, вырвавшим меня из этого оцепенения, стал звонок от адвоката. Сухой, деловой голос сообщил, что для начала процесса нужно составить опись совместного имущества. Канцелярская фраза, лишенная эмоций, но именно она заставила меня встать с кресла. Опись. Нужно было перебрать, оценить и разделить 30 лет жизни. Работа предстояла грязная. И я решила начать с самого пыльного места в доме, с чердака. Чердак был нашей машиной времени. Царство теней и запаха старой древесины, куда мы ссылали все, что жалко было выбросить. Я откинула люк, и в лицо ударил густой, спертый воздух. Включив тусклую лампочку, я шагнула в прошлое. Под ногами скрипели половицы. Повсюду стояли коробки, накрытые пожелтевшими от времени простынями. Я сняла одну, фотографии. Год 1995, 2000. Я открыла ее и замерла. Вот мы с Андреем на нашем первом совместном отдыхе в Крыму, молодые, смешные, щурящиеся от солнца. Вот я с огромным животом за несколько недель до рождения Семена. А вот он, Андрей, держит на руках крошечный кулек и смотрит на него с таким обожанием, что у меня перехватило дыхание. Я провела пальцем по глянцевой поверхности карточки. Боль, острая как нож, пронзила сердце. Как можно перечеркнуть все это? Может, Ольга права? Может, нужно бороться не за свободу, а за то, чтобы сохранить хотя бы обломки этого мира? Я отложила коробку и взялась за следующую. Семкины сокровища. Его первый рисунок — синее солнце и кривой домик. Его молочный зуб в ватке. Его школьные дневники. Я сидела на пыльном полу, перебирая эти реликвии, и слезы капали на картон, оставляя темные пятна. 30 лет. Господи, 30 лет. Я строила эту семью как дом, кирпичик за кирпичиком. И теперь должна была сама разбирать ее по частям. Я уже была готова все бросить, спуститься вниз и сжечь эти проклятые бумаги о разводе, когда мой взгляд зацепился за что-то в самом темном углу. Это был не картонный ящик, а длинный узкий тубус из плотного картона
с металлическими крышками по бокам. Он стоял, прислоненный к стене, такой старый и покрытый таким толстым слоем пыли, что казался частью самого чердака. Я подползла к нему. На нем не было никаких надписей. Я провела по нему рукой, и под пальцами проступил выцветший синий цвет. Я не помнила, что это. Какая-то смутная, далекая догадка шевельнулась на задворках памяти, но тут же исчезла. Любопытство пересилило апатию. Я с усилием стянула тугую металлическую крышку. Внутри лежал плотно скрученный рулон ватмана. Я вытащила его. Бумага была пожелтевшей и хрупкой по краям. Я расстелила его прямо на полу, придавив края старыми книгами. И время остановилось. Передо мной был чертеж. Архитектурный проект жилого дома. Но это был не просто дом. Это была живая скульптура из стекла и бетона с асимметричным фасадом, висячими садами и огромной стеклянной крышей-куполом. Линии были дерзкими, летящими, опередившими свое время на десятилетия. Я смотрела на них, и руки перестали дрожать. Мозг, затуманенный горем, вдруг стал кристально ясным. Я вспомнила все. Бессонные ночи. Запах карандашной стружки. Восторг от найденного решения. Я вспомнила не жену Андрея Вольского. Я вспомнила себя. Мой взгляд скользнул в правый нижний угол чертежа. Туда, где стояла аккуратная каллиграфическая подпись, сделанная тушью. Дипломный проект. Архитектор Елена Вольская. Я смотрела на свою девичью фамилию. И в этот момент что-то внутри меня, что-то мягкое, плачущее и испуганное, умерло. А что-то другое, твердое, холодное и острое, как хищный кристалл, родилось. Слезы высохли. В глазах больше не было ни боли, ни страха. Только холодный, расчетливый блеск оружейной стали. Я нашла то, что искала. Не доказательство его вины, а оружие. Я спустилась с чердака другим человеком. Не женой, не жертвой, не домохозяйкой. Я спустилась архитектором. В руке я сжимала пыльный тубус, как полководец, свой жезл. Не раздеваясь, я прошла прямо в кабинет Андрея. Его тронный зал. Его цитадель. Сбросила с огромного дубового стола стопки его бумаг, журналов, контрактов, все, что составляло его мир. Они разлетелись по полу, как осенние листья. А в центр стола, на освободившееся место, я раскатала свой старый, пожелтевший чертеж. Я села в его огромное кожаное кресло. Оно пахло им, его парфюмом, его сигарами, его самоуверенностью. Но теперь это был мой штаб. Я провела рукой по чертежу, ощущая под пальцами шероховатость бумаги, стирая 30-летнюю пыль. Линии, которые я когда-то выводила твердой рукой, смотрели на меня, как старые друзья. «Здравствуй, я», пронеслось в голове. Как же долго мы не виделись. Память — странная штука. Она может спать десятилетиями, а потом проснуться от одного прикосновения. Я смотрела на проект, и прошлое хлынуло на меня короткими, яркими вспышками. Вот актовый зал университета. Мне 22. Я стою у своего стенда, на котором закреплен этот самый проект. Вокруг профессора, они шепчутся, восхищенно качают головами. А в стороне, у колонны, стоит Андрей, мой однокурсник. Он смотрит на меня со смесью гордости и зависти. Я тогда видела только гордость. Вот наша крошечная съемная квартира. У меня в руках положительный тест на беременность. 2 полоски, которые разделили мою жизнь на «до» и «после». Я смотрю на них не с испугом, а с тихим восторгом. И с ясным пониманием, что мои ночи за чертежной доской на время закончены. А вот и самая яркая вспышка. Вечер перед защитой его диплома. Его проект добротный, правильный, но серый, как московское небо в ноябре. Он обречен на провал. Андрей сидит, обхватив голову руками. А я подхожу, кладу перед ним свой чертеж и говорю те самые слова: «Возьми. Ты мужчина, тебе надо пробиваться. А я подожду. Это же ради нас, ради нашей семьи». Он поднимает на меня глаза, и в них борьба. Но она длится недолго. Я моргнула,
и видение исчезло. На столе лежал лишь старый ватман. Я встала и подошла к книжному шкафу. Там, за рядами глянцевых альбомов по архитектуре, я нашла то, что искала. Старую записную книжку в потертом переплете. Я нашла нужную фамилию. Профессор Штерн. Мой научный руководитель. Жив ли он еще? Я набрала номер дрожащими пальцами. Длинные гудки. Наконец в трубке раздался старческий, скрипучий голос. Алло. Иван Аркадьевич? Мой собственный голос показался мне чужим. Это Елена, Вольская. Ваша студентка. Очень давно. Тишина. А потом, Леночка. Вольская? Девочка моя, конечно, я вас помню. Как я могу забыть? Ваш дипломный проект. Да мы его до сих пор студентам в пример ставим, как образец гениального предвидения. Как же вы пропали так? Я думал, вы будете звездой. Я слушала его, и по щекам текли слезы. Но это были не слезы горя. Это были слезы воскрешения. Я не была сумасшедшая. Я не придумала себе свое прошлое. Оно было настоящим. Я говорила с ним еще полчаса, расспрашивая о новых технологиях, о программах, о материалах. Он отвечал с восторгом, радуясь как ребенок, что его лучшая ученица вернулась. Повесив трубку, я села за компьютер Андрея. Документы о разводе я сгребла в сторону, даже не взглянув на них. У меня была задача поважнее. Я открыла поисковик и вбила «Современные программы для архитектурного 3D-моделирования». Всю ночь в доме горел свет. Я, как одержимая, скачивала уроки, читала форумы, разбиралась в интерфейсах. Мои пальцы, привыкшие к карандашу и рейсфедеру, сначала неуклюже стучали по клавишам, но мозг, проснувшийся от 30-летней спячки, впитывал информацию с невероятной скоростью. Под утро, когда за окном забрезжил рассвет, у меня получилось. На огромном мониторе, рядом с отсканированным старым чертежом, начала появляться его объемная, живая копия. Линия за линией, этаж за этажом, я воскрешала свой украденный шедевр. Я еще не знала, что буду делать дальше. Была ли это просто терапия, способ пережить боль? Или это было рождение плана, холодного и выверенного, как математическая формула? Я знала лишь одно — архитектор Елена Вольская вернулась. И она была готова строить. Или разрушать. Следующие 2 недели наши с Андреем жизни, впервые за 30 лет, пошедшие разными путями, превратились в 2 встречных поезда, летящих навстречу друг другу по одному пути. Я слышала грохот приближающейся катастрофы. И я не собиралась сворачивать. На его фронте все рушилось с оглушительной скоростью. Я узнавала об этом из обрывков разговоров Ольги с ее коллегами-строителями, из деловой прессы, которую я теперь читала каждое утро. Тот самый крупный контракт на строительство башни, которым он так хвалился в наш юбилей, лопнул. Инвесторы, сославшись на экономическую нестабильность, вышли из проекта. Империя Андрея, казавшаяся незыблемой, зашаталась. Он был гениальным исполнителем, но плохим стратегом. Всю нашу жизнь эту роль стратега, продумывающего все на 10 шагов вперед, выполняла я. Его проблемы усугублялись и на личном фронте. Его Катя, та самая, ради которой он хотел жить без рамок, очевидно, не была готова к рамкам финансового кризиса. Однажды я случайно услышала, как он кричал в телефон в саду, думая, что в доме никого нет. «Катя, пойми, я не могу сейчас купить тебе новую машину. У меня проблемы». «Да, серьезные. При чем тут твоя подруга?» Его голос, всегда такой уверенный и властный, срывался на жалкие, визгливые ноты. Я слушала без злорадства. С холодным, отстраненным интересом хирурга, наблюдающего за ходом болезни. На моем фронте царила тишина. Но это была тишина работающего механизма. Я спала по 4 часа в сутки. Мой старый проект, перенесенный в трехмерное пространство, оброс новыми деталями. Я продумала энергосберегающие системы, рассчитала логистику, вписала его в современный городской ландшафт. Я работала с одержимостью человека, которому выпал второй шанс. Однажды вечером, когда я сидела над расчетами, ко мне заехала Ольга.
Она молча поставила на стол контейнеры с горячей едой и посмотрела на меня своими пронзительными глазами. «Ты хоть ешь?» — спросила она. «Ты похожа на тень». «Я не голодна», — ответила я, не отрываясь от монитора. «Послушай», — сказала она, присаживаясь на край стола. «Я тут говорила с одним своим знакомым. Твой бывший ищет инвестора. Срочно. Готов продать долю в компании за копейки, лишь бы удержаться на плаву. И знаешь, на кого он пытается выйти уже которую неделю?» Я подняла на нее глаза. На Ирину Сомову, владелицу инвестфонда «Перспектива». Железная леди. Она сейчас самый крупный игрок на строительном рынке. Но к ней не пробиться. Андрей рвет и мечет, а его даже на порог не опускают. Я молчала. Ольга внимательно на меня посмотрела. «Я могу устроить тебе с ней встречу. Неофициально. Через 10-е руки. Просто кофе. У нее будет 15 минут, не больше». «Пойдешь?» «Пойду», — без колебаний ответила я. Наша встреча состоялась в безликом лобби-баре дорогого отеля. Ирина Сомова оказалась женщиной лет 45 с короткой стрижкой, в безупречно скроенном брючном костюме и с глазами, которые, казалось, видели тебя насквозь. Она не улыбалась. «У меня мало времени, Елена», — сказала она вместо приветствия. Ольга сказала: «У вас есть интересная идея». И я начала говорить. Я не упоминала Андрея. Я не показывала свой проект. Я говорила о современных городах, превращающихся в бездушные каменные джунгли. О том, что архитектура — это не квадратные метры, а среда обитания. Я говорила о новых материалах, о зеленых технологиях, о психологии пространства. Я говорила то, о чем думала 30 лет, пока варила борщи и подбирала шторы. Ирина слушала, не перебивая, лишь изредка кивая. Ее лицо оставалось непроницаемым. Когда я закончила, она посмотрела на часы. «Интересно», — произнесла она. «У вас свежий взгляд для жены архитектора. Спасибо за кофе». Она встала и ушла. Я осталась сидеть, чувствуя опустошение. Провалилась. Все было зря. В тот же вечер я узнала от Ольги, что Андрей в отчаянии пытался прорваться к Сомовой на каком-то бизнес-форуме, но его остановила охрана. Я сидела в своем кабинете, глядя на экран, и впервые за долгое время почувствовала укол сомнения. А что, если я просто старая, наивная дура, возомнившая о себе невесть что? В этот момент мой телефон тихо звякнул, оповещая о новом сообщении. Номер был незнакомый. «Елена, это Ирина Сомова. Ваш разговор заставил меня задуматься. «У вас есть что-то конкретное на бумаге?» Готова встретиться на следующей неделе». Я перечитала сообщение 3 раза. Потом медленно подняла глаза на экран компьютера, где сиял мой возрожденный проект. И впервые за много дней на моих губах появилась тень улыбки. Холодной, как лед. Поезда тронулись. Крах Андрея был не похож на взрыв. Скорее, на медленное оседание прогнившего здания. Сначала посыпалась штукатурка, ушли мелкие клиенты, потом пошли трещины по несущим стенам, сорвался крупный контракт, а потом обвалилась крыша, его бросила Катя. Финальное сообщение от нее, которое он позже в слезах мне процитирует, состояло из 2 слов: «Прощай, неудачник». Это слово «неудачник» ударило по нему сильнее, чем все финансовые потери вместе взятые. Оно уничтожило его суть, его самоощущение хозяина жизни. И вот, спустя почти месяц после своего триумфального изгнания, он вернулся. Не приехал на своем блестящем черном внедорожнике, а пришел пешком от ворот, словно паломник. Я увидела его на мониторе системы видеонаблюдения, которую он сам же установил 2 года назад для безопасности. Он стоял у порога, помятый, небритый, в дорогом костюме, который теперь висел на нем, как на вешалке. Он похудел и постарел лет на 10. Он не звонил в дверь. Он просто стоял, собираясь с духом. Я не спешила. Я дала ему пару минут постоять под моросящим осенним дождем. Наконец, он нажал на кнопку звонка. Я включила звук на интеркоме, но ничего не сказала. «Лена,
Его голос был хриплым, надтреснутым. «Лена, я знаю, ты там. Прошу, открой. Мне больше некуда идти». Я молчала. Я смотрела на его жалкую фигуру на экране и не чувствовала ничего. Ни злости, ни жалости. Только холодное, ясное ощущение финала. «Я все потерял, Лена», — продолжал он, его голос дрожал. «Компанию, деньги, Катя ушла. Все это было ошибкой, наваждением. Без попутал, понимаешь?» Голова закружилась от этого контракта, от успеха. Я думал, я всемогущий. Какой же я был идиот. Она ничего не значила. Пыль. Пустое место. Все настоящее, оно здесь. С тобой. Только ты — мой дом, моя гавань. Я знаю, я причинил тебе страшную боль. Но я клянусь, я все исправлю. Я буду на коленях умолять тебя о прощении до конца своих дней». Он говорил долго, сбивчиво, смешивая раскаяние с жалобами на несправедливость мира, на предательство партнеров, на корысть любовницы. Это была не исповедь. Это был скулёж сбитой собаки, которая ищет, где теплее. В какой-то момент он отошел от двери и подошел к большому окну кабинета, за которым я сидела. Он прижался лбом к стеклу, пытаясь заглянуть внутрь. Он увидел меня, за его столом, склонившуюся над чертежами при свете настольной лампы. И в этот момент его жалобный тон сменился на привычный, снисходительный. «Я вижу, ты занята, рисуешь», — пробормотал он так, чтобы я услышала через стекло. «Это хорошо. Я так рад, что ты нашла себе занятие, чтобы отвлечься. Это поможет тебе все пережить, вот оно». В этой одной фразе был весь Андрей. Даже сейчас, разбитый и униженный, он не мог увидеть во мне личность. Просто женщину, которая рисует, чтобы скоротать время в ожидании своего хозяина. Он не понял ничего. И никогда бы не понял. Это было последней точкой. Я встала. Медленно подошла к двери. В доме стояла такая тишина, что звук поворачивающегося в замке ключа прозвучал как выстрел. Я распахнула дверь. Мы стояли друг напротив друга. Он, мокрый, жалкий, с глазами, полными надежды. Я, спокойная, собранная, в простом домашнем свитере. Я посмотрела ему прямо в глаза, без ненависти, без любви, без всякого выражения. Словно перед мной стоял незнакомый человек. Он сделал было шаг ко мне, чтобы обнять, но я остановила его взглядом. Он замер в ожидании приговора. Осуждения, крика, истерики. Чего угодно, но не этого ледяного спокойствия. «Заходи», — сказала я ровным, тихим голосом. «Поговорим». Он сглотнул, и на его лице промелькнуло облегчение. Он решил, что прощен. Что все позади. Он шагнул через порог, возвращаясь в свой дом. Он не знал, что шагнул не в дом, а в ловушку. А я только что захлопнула за ним дверцу. Атмосфера в гостиной была густой и тяжелой, как ртуть. Андрей, войдя в дом, тут же попытался вернуть себе статус хозяина. Он сбросил мокрый плащ на кресло, прошел к бару, который я не трогала с того самого вечера, и налил себе виски. Двойную порцию. Затем он сел в свое любимое кресло напротив меня и сделал большой глоток. Жест, который должен был показать, что он дома, что все вернулось на круги своя. Но его руки слегка дрожали. Я молчала, наблюдая за ним. Я не предложила ему ни чая, ни ужин, ни сухое полотенце. Я просто сидела и ждала. Мое молчание нервировало его гораздо сильнее, чем крики и упреки. «Дождь этот никогда не кончится», — нервно сказал он, нарушая тишину. «В саду нужно ветки подрезать». Яблоня совсем разрослась. Он пытался говорить о быте, о мелочах, цеплялся за них, как утопающий за щепку. Пытался сделать вид, что ничего не произошло, что он просто вернулся из долгой командировки. «Компания совсем плоха?» — спросила я. Мой голос прозвучал ровно, без эмоций. Он вздрогнул от прямоты вопроса. «Плоха, не то слово. Она тонет. Сомова, эта стерва, скупила все наши долги. Она хочет нас обанкротить.
Забрать все за бесценок. Если в течение месяца не найти инвестора, все. Конец. Он залпом допил виски. Но я что-нибудь придумаю. Я всегда придумывал. Вот он, момент. Я чуть подалась вперед. Да. Ты всегда придумывал. А помнишь, как все начиналось? Он посмотрел на меня с недоумением. Что, наша свадьба? Нет, я мягко улыбнулась. Я про твой первый большой прорыв. Тот самый проект, жилой комплекс «Северная корона». Я так давно не слышала эту историю. Расскажи. Его лицо мгновенно изменилось. Усталость и тревога ушли, уступив место самодовольной гордости. Это была его любимая легенда, его Евангелие. Он тут же расправил плечи. А корона, протянул он с удовольствием. Да, это было время. Я же тогда был никем, обычным архитектором в большом бюро. А в голове идеи, идеи. Я не спал ночами. Помню, как сейчас. 3 часа ночи, я сижу на нашей крошечной кухне, пью остывший чай. И вдруг щелчок. Озарение. Я схватил какую-то салфетку и начал рисовать. Эти асимметричные фасады, стеклянный купол. Все сошлось в одну секунду. Я слушала, не перебивая, глядя ему прямо в глаза. Я не отводила взгляд, и это, кажется, его подстегивало. На следующий день я принес эскиз начальнику. Он посмотрел на меня, как на сумасшедшего. Сказал, что такое никто и никогда не построит. Слишком смело, слишком дорого. Но я верил. Я уволился, нашел маленького частного застройщика, убедил его. Мы ночевали на стройке, Лена. Я лично контролировал каждый блок. И когда мы победили в конкурсе, боже, что это был за день. С этого все и началось. Он говорил с упоением, все больше входя в роль гения-самородка. Он уже не играл. Он сам свято верил в эту ложь, которую повторял почти 30 лет. «Да», — тихо сказала я, когда он закончил. «Я помню, ты тогда долго мучился с концепцией крыши. Не мог найти решение. Удивительно, как оно вдруг пришло тебе в голову посреди ночи. Талант, Лена». «Это талант», — он снисходительно улыбнулся и снова потянулся к бутылке виски. «Талант», — повторила я как эхо. Я медленно встала. Подошла к столу в кабинете, который теперь был моим. Взяла 2 предмета. Вернулась и положила их на стеклянный столик между нами, на то самое место, где когда-то разбила его награду. Первым был толстый, пожелтевший от времени контракт на проектирование жилого комплекса «Северная корона», датированный 28 октября 1997 года. На титульном листе стояла его размашистая подпись. Вторым был мой дипломный проект. Мой чертеж. Я молча, с хирургической точностью, развернула хрупкий ватман прямо поверх его контракта. Разгладила складки. Андрей проследил за моими движениями. Его взгляд скользнул по знакомым линиям фасадов, по стеклянному куполу. А потом опустился в правый нижний угол. На аккуратную подпись, сделанную тушью. Архитектор Елена Вольская. Его улыбка застыла. Потом медленно сползла с лица, словно тающий воск. Он смотрел то на чертеж, то на меня. И в его глазах медленно, очень медленно, разгорался ужас осознания. Он все понял. Тишина в комнате стала такой плотной, что казалось, ее можно потрогать. Андрей смотрел на чертеж, и я видела, как в его глазах отражается вся его жизнь, 30 лет успеха, построенные на этом пожелтевшем листе ватмана. Он медленно поднял на меня взгляд. В нем уже не было ни раскаяния, ни надежды. Только холодный, животный ужас. «Что это за шутка?» — просипел он. Голос его был чужим. «Это не шутка, Андрей. Это фундамент», — ответила я тихо, но каждое мое слово падало в тишину, как камень в глубокий колодец. «Фундамент, на котором ты построил свою жизнь, свою карьеру, эту компанию. Вот только автору этого фундамента — я». Он вскочил. Его лицо исказилось. Ты не посмеешь. Это было наше общее решение. Ты сама отдала его мне. Ради семьи. Да,
спокойно кивнула я. Отдала. Ради семьи, которую ты предал. Ради дома, из которого ты хотел сделать проходной двор. Я отдала тебе свой талант, свою карьеру, свое будущее. Я положила свою жизнь на алтарь твоего успеха. Я была согласна быть тенью, Андрей. Но даже у тени есть достоинство. Ты растоптал мое. А теперь я просто забираю свое имущество. Ничего личного, просто раздел имущества, как ты и хотел. Ты блефуешь. Выкрикнул он, но в голосе его уже звенела истерика. У тебя ничего нет. Ни связей, ни денег. Кто тебя будет слушать? Тебя уже никто не слушает, так же тихо возразила я. А меня выслушали. Я встречалась с Ириной Самовой. При упоминании этого имени он вздрогнул, словно его ударили. Она умная женщина, продолжала я, медленно прохаживаясь по комнате. Ее не интересуют старые заслуги и громкие имена. Ее интересует будущее. Я рассказала ей о своих идеях. О том, какой может быть современная архитектура. Ей понравилось. Она готова спасти компанию. Она выкупит все долги и вложит очень большие деньги в развитие. На лице Андрея промелькнула безумная, отчаянная надежда. Он подумал, что я спасаю его. Нас. Но есть одно условие, я остановилась прямо перед ним. Ирина хочет, чтобы компанию возглавил человек с видением. Человек, способный создавать новое. Она хочет работать с автором лучшего, знакового проекта, компании «Вольский» и партнеры. С настоящим автором «Северной короны». Надежда в его глазах сменилась пониманием. Таким страшным и окончательным, что он пошатнулся и рухнул обратно в кресло. «Нет», — прошептал он. «Лена, нет, прошу тебя. Не делай этого. Это же вся моя жизнь». «Ошибаешься», — сказала я, и в моем голосе впервые прозвучала сталь. «Это была моя жизнь, которую ты взял поносить на 30 лет. Хватит. Пора вернуть. Я уничтожу тебя», — закричал он, вскакивая снова. «Я расскажу всем, что ты сумасшедшая. Что ты мстишь мне за любовницу. Я. Рассказывай», — я пожала плечами. «Только кому ты будешь рассказывать? Своим сотрудникам, которым ты месяцами не платишь зарплату? Банкирам, которые забирают у тебя дом? Или, может, Ирине Самовой, которая уже подписала со мной предварительный договор?» Я положила на стол еще один документ. Свежий, пахнущий типографской краской. Он посмотрел на него, и весь воздух вышел из него, словно из проколотого шара. Он сдулся, обмяк и постарел на глазах. Великий архитектор Андрей Вольский закончился. Остался только пожилой, испуганный мужчина, у которого отняли все, потому что ничего своего у него никогда и не было. Прошло полгода. В огромной, залитой светом переговорной, с окнами, выходящими на панораму просыпающегося города, стояла совершенно другая женщина. Энергичная, подтянутая, в стильном брючном костюме, с короткой стрижкой, которая открывала высокий, чистый лоб. Я стояла во главе длинного стола, за которым сидела моя новая команда, молодые, горящие идеями архитекторы. На огромном экране за моей спиной был проект. Новый. Дерзкий. Не похожий ни на что в этом городе. Таким образом, мы не просто строим здания. Мы создаем новую экосистему в центре мегаполиса, закончила я презентацию. Поднялся гул одобрительных голосов. Один из молодых ребят, самый талантливый, посмотрел на меня с восхищением и сомнением. «Елена Игоревна, это гениально. Но очень смело. Здесь же столько ограничений от городских властей, от поставщиков». Я посмотрела на него, потом обвела взглядом всю свою команду, всех этих ребят, которые верили в меня. Затем мой взгляд устремился в окно, на город, который ждал. На будущее, которое я буду строить. Я улыбнулась. Впервые за много лет, по-настоящему, открыто и счастливо. «Никаких ограничений», — сказала я. «Теперь можно строить. Без рамок.